Всем привет, с вами Евгений Матвеев, и это мастерская Pit-Stop. Что делать, если скрипят колодки? Скрипят колодки как в машине, так и в мопеде по одной и той же причине. Они просто-напросто забиты пылью, остатками тормозного барабана и, собственно говоря, самих себя. И все, что нужно, это их очистить каким-нибудь средством от этой пыли. В данном случае я буду использовать обычный растворитель. Данная процедура будет на примере 139 мотора с глушителем раздельным. Если у вас глушитель идет одним куском с выхлопным патрубком, то вам придется откручивать глушитель не в этом месте, а на самом цилиндре. По просьбам трудящихся весь процесс я прокомментирую подробно, поскольку, оказывается, существуют еще люди, которые не могут сообразить самостоятельно, как быстро, эффективно и с меньшими усилиями попасть в то место, где стоят колодки. Откручиваем саму банку. Собственно говоря, вся сложность данной процедуры именно на четырехтактном моторе китайском заключается в том, что у этого мотора очень много навесного, которое мешает добраться до колесного диска и снять его по-быстрому. В частности, это дополнительная косынка для жесткости, на которой устанавливается правый амортизатор. Теперь откручиваем саму косынку. В данном случае амортизатор прикручен здесь не совсем правильно, поскольку мопед, готов поспорить, пришел из Китая в коробке полуразобранный. И на нем уже был установлен глушитель. Ну и чтобы не париться, снимать глушитель для того, чтобы установить амортизатор, сборщики, которым обычно платится за это дело в районе 50 гривен, разворачивают амортизатор обратной стороной и закручивают болт крепежный изнутри. Берем накидной ключ на 22. И откручиваем, как я вас уже давно учил. Теперь берем трещотку для удобства. Все, косынка полностью откручена. Чтобы ее сдвинуть с места, в частности отсюда, с посадочного места на подшипнике, понадобится молоток. Лупить молотком сильно нельзя. Достаточно чуть-чуть постучать по оси. Все, косынка снялась. Теперь, самое главное, немного отпускаем рычаг тормоза. Потому что зачастую на барабане существует выработка. И если кулак не отпустить, колесный диск так просто вы не снимете. Тут еще сложность заключается в том, что колесо не вывешивается при постановке на подставку. Откручиваем косынку, если она у вас есть. Ту косынку, которая держит подкрылок. Один болт там, где провод массовый, оставляем на месте, чтобы не потерялся, другой откладываем в сторону. Приподнимаем наш подкрылок. Чтобы снять колесо, можно открутить золотник и спустить покрышку, если она у вас сильно большая. Все, вот они колодки. Тянем за одну в сторону и на себя. Вторую просто валим на бок. Берем тазичек. Берем наш растворитель 647. И так слегка все это дело поливаем. Вот это вот та самая сажа, из-за которой создаются вибрации у колодки. И в момент, когда вы нажимаете на тормоз, она не прилегает к барабану тормозному, а начинает вибрировать, создавая скрипы. Вообще желательно после такого промывания тщательно продуть. Но если у вас нет компрессора, то в принципе можно оставить и так. Просто вынести на солнце или где-нибудь, если нету солнца, просушить. То есть дать им тщательно высохнуть. Нормальные колодки должны приобрести вот такой вот седой вид. Вот эта колодка уже никогда скрипеть не будет. То же самое нужно проделать и с барабаном. Вот видите? Вот это все сажа. Ее нужно тщательно выдуть отсюда. А после этого промыть диск тоже растворителем и тоже продуть. Ставим наши колодки на место.
Но желательно еще перед этим также продуть посадочное место колодок. Как-то так. Теперь кидаем их на посадочные места. Вот так. Ну а дальше все в обратном порядке. Самое главное не перепутать местами втулки, которые здесь стоят. Здесь стоят две втулки, поуже и пошире. Та, которая пошире, становится вовнутрь, потом ставится косынка, и после этого ставится короткая втулка, а на нее уже ставятся гайки. На косынке стоит два болта. Вверху стоит короткий, а внизу стоит длинный. Самое главное не перепутать. Теперь амортизатор. Я его разверну, чтобы он стоял уже так, как надо. Поскольку мопед вывешен, амортизатор немножко приподнялся относительно рамы. Я его придавлю сейчас, чтобы наживить болт. Теперь берем головку на 8 и прикручиваем косынку. Прикручиваем второй болт до конца и притягиваем до упора первый. Это делается для того, чтобы по отверстиям оба болта совпали. Потому как один другому при полностью затянутом состоянии может не дать нормально зайти в свое посадочное место. Теперь кидаем банку, наживляем на задний болт, наклоняем ее в сторону патрубка, пододвигаем второй хомут на его штатное место, наживляем второй болт, берем головку на 12, затягиваем, оставляем 2 витка до затяжки, берем прокладку, просовываем между патрубками банкой, берем верхний болт, сводим 2 отверстия, чтобы все совпало, подтягиваем не до конца. Теперь нижний передний, опять же, чтобы все совпало, и нижний задний. Нижний и задний тянем до упора, нижний передний, верхний, передний болт банки, задний. Все. С вами был Евгений Матвеев, это была мастерская Пит-Стоп. Всем пока. Комментировать можно здесь.